Давай дополнительные человеки часы. Mm -hmm. э, вообще зачем как бы париться над всем моим, э, то есть ну, какой процент э, людей, которым это все ну, на, на самом деле, на самом достаточно большой. По подсчетам около 1 миллиарда, 7, то есть одна седьмая вашей аудитории, потенциально это люди с ограниченными возможностями. И, то есть, либо, э, если у вас э, все здоровые, значит, вы просто потеряли Зачем это еще? Для того, чтобы уравнять. даже клавиатура Braille, которая позволяет э, как изгодить в другому устройство с помощью клавиатуры Braille, так и получать обратную связь в виде э, символа Braille. На вкус и цвет пока еще. через адресную систему и все сервисы, которые зарегистрированы в системе, получают этот и уже обрабатывает. Он нажал, хотел нажать эту кнопочку, ему нужно повторно нажать и туда воспроизвести это действие. То есть если человек плохо видит, и случайно нажал кнопочку, он таким образом обезопасивает себя от каких-то лишних действий. для людей с ограниченными возможностями, начиная с жеребинки, там появились уже ну, вкусняшек как я брали, это подключение позволяет подсвечивать какие-нибудь часики отдельные прямоугольничкам, подсвечивать какие-то вьюшки, правильно и опыт дальше фокусы, клики, скроллы вьюшек, навигация внутри Edit Field, то есть мы можем перевести курсор из сервиса на какую-то позицию сразу, к примеру, если человек плохо видит или нарушена координация движения по мы можем реализовать такой сервис, который будет позволять ему более точно производить такую операцию. И выполнение глобальных действий я вам покажу на примере, как что-то у меня работает. примеру, имел доступ к вашему активити и мог читать данные. Если юшка какая-то декоративная, не паримся, Content description за нуляем, и сервисы будут его просто игнорировать. Если это, к какая-то image view, где у нас визуально нарисована какая-то кнопочка вам дальше, но она не подписана, то вам надо давать Content description для того, чтобы Сибирь типа, прочитала, и смогла произнести, что это за в XML коде я бы примерно так, то есть ставим был, чтобы и если э, нам надо, чтобы фокусировалась эта мышка, нам, нам нужно указать, что это был кнопочка, ставим к что это какой-то поиск и так далее. Поддержка внешних клавиатур, мышек и так далее, то есть тут, начинается, с Android она появилась, ничего такого как бы экстраординарного не для... а... здесь нету. Э -э как я сказал, для -э мыши, к примеру, надо указать, что, что эта вьюшка может быть фокусайдом для того, чтобы ну, мы попасть по этой вьюшке. HTML, или текста, или имиджа. запустили толкбек он нам все проговорил и все нормально собственно интерфейс толбека был... воды вагу я даже Я просто сейчас думаю, как менеджер по роли поможет любым людям. Приватные, например, данные, то есть под убол их включать нельзя. Пользователь должен понимать, что он делает, зачем ему это включать. Это то, что я говорил. каким мы хотим получать. То есть по желанию можно сконфигурировать э, на какое-то определенное одно приложение, можно сконфигурировать на все, можно получать все уведомления, э, можно получать только определенные. То есть тут уже вот зависит от, от того, что вы хотите. Начиная с Android 4, конфигурацию можно проводить уже XML. В, в принципе, разница нету, кроме когда... uh свою активность. Если его нет, да, то естественно мы получаем. в моде хранится класс, который сгибил, там баттон, edit и тому подобное. Че чекается этот, эта девушка, фокусится, кликается, текст как, какой, там хранится. Ну, то есть информации в разы больше, есть, с помощью моды мы можем получить по инициаторе события. Начиная с жалеки, появился более интересный метод. Появился Которая возвращает дюшку да, от э, всего э, окна, и мы можем рекурсивно сделать, к примеру, вот такое, вытащить все эти тексты в текущей дюшке. Э, то есть рекурсивно раскалили и мы получили список всех нодов в текущем а дальше Например, вылет. Вылет это примерно вот так. То есть в ассоциативе сервис выключен. Мы зашли, нам приходится вводить данные вручную. Ничего не работает, не сильно нам это интересно. Включили сервис. У меня он включается отдельно. Запускаем скайп. Прямо даже, может, пользоваться, может быть, пользоваться да. таким образом, но, по прямом доступе. Нет, подожди, ты представляешь положение, а. и, и если в нем есть, он ничего, он будет неактивен. Я просто разразлю ему. Для которого это положение а, есть. Так, да, сейчас я подожди. Попытаюсь найти слайд где-то выше. Вот. То есть, вот смотри, вот Без, пока ты ее не включишь, она не, mm -hmm. будет mm -hmm. работать в 42 всем полностью. и в сервис он будет выключен. То есть если ты получишь список сервиса, то не будет. И тоже питание, что будет задал, а с Да, в технически можно по флореллу затягивать партии и так далее. Но ну, этого не можем. будет, вы можете сохранять ее, которую меняете а потом, уже отображать. Ну, это через, через какой-то флокс и... А по На бэкфиш, который классный, на обычных, бэкфиш, который находится, заполняется автоматом. Все? Спасибо большое.